Село Крестище расположено в 15 минутах езды от Славянска. Газификацию поселка местные жители ждали несколько десятков лет, вспоминает Нина Васильевна. Именно ее дом первым подключили к газу. Без газа это, конечно, проблемно. Проблема без газа. Баллонный газ это не то, что вот эта радость. Ну, ребята быстро сделали. Спасибо. Женщину поздравил министр энергетики и угольной промышленности Украины Юрий Бойко. При его участии в селе загорелся символический газовый факел. Чиновник напомнил, что документацию на газопровод подготовили еще в 2010 году. Строительство стартовало в 2011-м. На реализацию проекта потратили 2,5 миллиона гривен. Когда мы посмотрели, как мы задолжали людям, которые здесь живут, то, естественно, мы активизировались. И я благодарен моим коллегам с Донецкого Булгаза, которые быстро, очень и качественно провели эту работу. Открытие газопровода позволит обеспечить топливом 700 частных домов, школу, детсад, дом культуры и храм. По мнению сельского головы, это поспособствует развитию этих мест. С проведением газа, я думаю, думаю, что все-таки благосостояние и условия проживания в данном населенном пункте, они будут более комфортными. По словам министра Юрия Бойко, в планах правительства полностью газифицировать славянские и Александровские районы. О точных сроках пока не сообщается. Елена Антонова, Ростислав Сысоев, Панорама.